Добрый день, дорогие друзья, с вами Apple Expert, и сегодня мы установим русский язык на GTA 3 на iOS, то есть будто iPhone 4S, iPad 2, либо же iPod Touch. Ну что ж, давайте приступим. Для установки вам нужен iExplorer, ссылка на него в описании данного видео, он есть как на Windows, так и на macOS, а также русский язык, ссылка на него тоже в описании. Значит, заходим в iExplorer, ищем папку Apps, далее com, Rockstar Games GTA 3, открываем gta3.app и пихаем туда два этих файла, fonts.txt и french.jxt. После этого соглашаемся с удалением старых файлов, то есть французского языка, и при этом заменится файл на русском. Ждем окончания процесса, то есть когда уже будет свободный экран, закрываем приложение, идем дальше. Отключаем кабель USB, переходим в настройки, languages, и выбираем французский язык. После этого появляется русский, и вы можете наслаждаться почти полным переводом. Ну, как бы, разумеется, только субтитры, а не голосовая озвучка. Завтра я сниму полный урок по установке машин GTA 3, а также некоторых модификаций. Не забывайте ставить пальцы вверх, подписываться, ждите новых видео. С вами был Apple Expert. До скорых встреч!